Проект нового процессуального кодекса должен стать итогом долгой и кропотливой работы. Модернизация затронет все важные институты гражданского судопроизводства, усилит принципы состязательности участников процесса, усовершенствует стадии подготовки дела в проекте и введение упрощенного производства, к примеру, без вызова сторон. Разработки законопроекта предшествовало принятие концепции проекта Гражданского процессуального кодекса Республики Казахстан. Цель принятия нового закона – обеспечение эффективной судебной защиты конституционных прав и свобод граждан путем модернизации гражданского процессуального законодательства для повышения его оперативности, расширения использования технических средств а также активного применения примирительных процедур в судопроизводстве. Акмолинская, Кустанайская, Североказахстанская. Судьи этих областей и города Астаны сегодня собрались повысить свою квалификацию, а заодно поучаствовать в законотворческом процессе. Каждый участник семинара здесь мог высказать свое мнение и внести дельные предложения по усовершенствованию процессуального кодекса. Мы хотим предложить, чтобы судебные акты вступали в силу со дня оглашения, потому что по старому кодексу акты вступают в силу только через 15 дней с момента оглашения, потому стороны избегают ответственности, так как не вовремя получают акт. Хотелось бы, чтобы все было своевременно. Участники семинара делились своими наработками, обсудили новшества законопроекта и выработали рекомендации, которые после будут обобщены и направлены в рабочую группу. Дулатова, Анатолий Биланок, Акпарат.